летней иногда порою вдруг птичка в комнату влетит и жизни свет внесет с собою, все огласит и озарит. Весь мир, цветущий мир природы, в наш угол вносит за собой зеленый лес, живые воды и отблеск неба голубой. Так мимолетной и воздушной явилась гостьей к нам она, в наш мир и чопорный, и душный, и пробудила всех от сна. Ее присутствием согрета жизнь встрепенулась оживей, и даже питерское лето чуть не оттаяло при ней. При ней старость молодела, и опыт стал учеником. Она вертела, как хотела, дипломатическим клубком. И самый дом наш будто ожил, ее жилицей избрав. И нас уж менее тревожил неугомонный телеграф. Но кратки все очарования. Им не дано у нас гостить, и вот сошлись мы для прощанья. Но долго, долго не забыть нежданно милых впечатлений. Те ямки розовых ланит, ту негу стройную движений и стан, оправленный в магнит. Радушный смех и звучный голос, полулукавый свет очей. И этот длинный тонкий волос, едва доступный пальцам волос.